Зачем? Там же мостик. Пап, там же мостик был. Вон, бревна.
наклон чуть-чуть. Надо было... Покажи, я не вижу, сколько надо было. А это что? А, ну сейчас вытащит его обратно. Причем не в ту сторону, да? Да. Не в ту сторону. Туда бы вытаскивал. А я туда не перееду. Ты не переедешь туда на нем? У тебя же хороший. Стандартная резина. Хуй мне толку там-то сидел. Потом он опять так же съедет. Ладно, давай мы тебя за веревку потолкаем здесь. Да. Ну так. Сильно не газуй, чтобы так это раз, вот это. Так, давайте, парни, еще немножко вперед. Все. Нормалек? Сыны, выйди.
Тут надо на заднее поднимать. Или вообще прыгать. Прям по нему. Там легче. Ух ты, новая траектория. А она такая была. У него такая и была. У него он один здесь ездит так, грамотно и вообще без всяких головы. Я всем показываю, никто не хочет ехать.